Бархатульки. Ты знаешь, что ты ночью храпела, нам спать не давал? Разбудить надо было, чтобы я перевернулся. Я на спине, наверное, спал. А по-твоему, что вот это вот? Откуда крем? Откуда присыпка там? Откуда тапочки были на твоей кровати? А ты знаешь, что кидая, человека не будешь? Неохота вставать, я пытаюсь уснуть. Вот игрушку кидала. Сначала помягче, потом потверже. А потом у меня кончилось все, что можно кинуть. Ну, это я уже доложила. Вова, ты почему такой? Поняла? Обу тебе. Доброе Да? утро. Бархатный, да? Мой сладкий. Тепленький. Хотела сделать себе банановое молочко и добавила еще туда проростки пшеницы. Вот я беру у проростков, хотите, ссылочку оставлю под видео. Проростки желательно перемалывать, так они лучше усваиваются, иначе человек не может их так тщательно проживать, как нужно для хорошего усвоения. Обычная овсянка, сваренная на воде, я немного подогрела. Это она с холодильника. Добавляю свой смузи вместо молока. Еще добавляю изюмчика. Изюм я обожаю. И по желанию можно добавить меда, если кому-то не сладко. Получился такой микс сыроедческой каши и сваренной. Здесь все есть. Так как кофе я не пью, вот у меня на завтрак такой чай. Кажется, Вовин любимый сок апельсиновый. Он его постоянно до конца выпивает. Всем привет! У меня осталось немного времени на поболтать. Я сделала все свои процедуры. Очень сильно хочу есть. Сейчас буду что-нибудь готовить на обед, на вечер себе. И кто захочет, тот и ест мою еду. Когда как. Знаете, мои родители чаще всего едят свою еду. Также варят пельмени, супы, все, что они хотят. Но когда есть нечего, едят мою. И как-то так получается. Очень много вопросов посыпалось, что вообще я ем ли я мясо, молочку. Я полностью отказалась от животного белка. Также яйца не ем, молочку не ем, творог не ем, но бывают дни, когда совсем есть нечего и готовить нечего. Вот пару раз я, например, не сдержалась и съела мамины сырники. А потом пару раз я была в гостях и также не сдержалась, поела немного рыбу и креветки ела. Вот за последнюю неделю съела 3 креветки. Вот и Вовчик. Ну давай мне его. Кому? Проснулся? Кому нужно? Он пальчик совсем сосет, а толку нет. Ой, хорошо, как поспал. Не-не-не. Ну все. Вова, у кого самая смешная челочка? А? Это я, мамка твоя. Узнал? Вовчик, узнал? Ой. И дед там, и мама. Немного продолжу. У меня, как обычно, садится батарейка. Что успею, скажу. Я, конечно же, не хочу никого напрягать своей диетой. Я не тот человек, который придет на чей-то день рождения и буду вертеть пальцами, что я тут великая вегетарианка. Я вообще не хочу, чтобы кто-то заводил эту тему. И не хочу, чтобы кто-то заглядывал в мою тарелку, что я ем. Для меня не нужно заказывать особого меню. Я всегда найду, что мне поесть. Либо повыковыриваю листики из салатика, или съем кусочек рыбы. Мне кажется, если я съем раз в месяц кусочек рыбы, ничего со мной не случится. И такие исключения возможны. А еще есть некоторые вегетарианцы, которые из этических соображений, хотя у меня они тоже теперь есть. Я посмотрела фильм «Земляне», не смогла досмотреть до конца, я рыдала полвечера, не могла уснуть. В общем, очень тяжелый фильм, и стоит посмотреть каждому, это правда.
Те вегетарианцы, которые отказываются от мяса из-за жалости, они могут недолго продержаться, потому что жалость когда-то заканчивается у человека, а есть хочется всегда. Поэтому нужно думать только о себе. Человек эгоист от природы. Если человек отказывается от мяса и при этом налегает на сладкое, на булочки и компенсирует свои желания сладким, то этим можно даже ухудшить ситуацию. Так что нужно полностью пересматривать свое питание. Хочу поставить чечевицу вариться. Пап, что это за репертуарчики ты слушаешь? Так, надо ее промыть. Вот так. Вот так. Ну, сейчас. Кормила ты его? Я нет. Почему? Ну, молчит, пока не буду кормить. Как молчит, он пальчик уже сосался стал? Ну, сейчас молчит, взяла его. Как начнет вякать, присасываться, так сразу буду кормить. Вовчика ненадолго хватило. Скандал устроил. Ты мой собачка, обожаю его за ручку держать. Чечевичный супчик готов. Вове дали его зубную щетку. Нейтрализовать можно с помощью нее на минут 20 точно. Да, мой? Ай, какая классная игрушка. Любимая. У нас тут вон куча всего. Да, мама как раз приготовит. Я тут уже баклажаны закидываю. Папа заказал себе тут всякие такие вкусняшки. Это что-то, в общем, какая-то рыба. И это рыба, и это. Чё, как, вкусно? Во. А еще на вечер мы заказали раков и креветки, тоже с этой же компании. Бегом за Климом, сейчас побегу. Он сегодня попросил, чтобы я его забрала с Вовчиком. Все, Вова готов, я пошла обувь одевать. Эй! Все, готов. Пойдем за Климасиком? Да, сегодня. Иди мой. Давай, расскажи. Давай быстренько. Down, down, down. Yellow and brown. And the brown. The leaves are falling, falling. The over the town. over the town. Не выучил. Заново. Down, down, down. Down, Yellow and brown. The leaves are falling over the town. down, down, down. Yellow and brown. And Down, down, down. Yellow and brown. and brown. Down, down. Ой, здесь уже как все белое. Да. Что это значит? Это значит, что я... Мама, смотри. Я на него давлю, а Нет. он смеется. Вот я на него Ты давлю, аккуратненько. а он смеется. Он прямо хочет, а вот куда он хочет. Куда? Осторожно, ручки, сыночка. Ой, что пойдет? Ножка. Антошка, Антошка. Ой, а я... Зарядка для Вовчика, да? Ку-ку. Ку-ку. А меня? Тебе тоже куку сделать? Ага. Ку-ку. Мои хорошие, мои мальчишки любимые. Давай, Вовчика, опять туда. Вот такая зарядка. Хап-хап-хап-хап-хап. А давай тебе... Ему нравится. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну это перебор, смотри, перебор уже, перебор. Перебор. Давай. Ой, нет. Все, аккуратно. Пусть он отдохнет. Отдохнет пусть. Кукушонок. Нет, давай. Ой. Не.
А давай вместе будем ножки. А ему уже нравится. Очень пьяный. Так, давай вот это слово. Мы с Климом тут кроссворды разгадываем. Канделябр. Вот так вот надо ему. А дед, не подсказывай. Вова все на пол кидает. На, вот еще, кинь. Не надо, положи на стол. Так, Только надо прикуску кетчуп. Климось, партнер. Так, что там привезли? Давай достаем. Мы заказали раков. Мам, дай мне посмотреть. Климу интересно. Очень вкусно. Это бизнес моего брата, и мы решили его сегодня поддержать и вообще попробовать, потому что очень много слышали про эти креветки, они очень вкусные. Сейчас еще дядя Ваня придет. Его Катя пригласила, не я. Ну да. Дядю Ваню давно не видели. Кошмар. Для тех, кто живет в Алматы и кто захочет заказать такой сет, я вам ссылочку оставлю под видео и все контакты. Вовчик, ты что так сильно плакал? Ну все. Это вот у нас новинка такая. Так плеваться начал со вчерашнего дня. А еще? Он уже хочет делать. Скажем всем споки-ноки, хотя, кажется, у Вовы не в одном глазу. Да? Да. Всем пока-пока.